Куда он делся? Что он руководитель посылает? Кто начальник? Знаю, кто начальник. Ну, организатор. Наверное, за дровами. Ребята, охрана остается. Да, Рима остается, она смотрит на ногами. Рим, ты тут, ладно, смотришь. Какой? А я за Римой смотрю. Все, тоже правильно. Никого не обижайте, потому что не могу его ставить, у меня Номер. Ты прогуляешься наверх? Кто-нибудь номер телефона-то оставьте из уходящих. Мы-то с Римой друг друга знаем.